Ми Зараз знаходимося а у вас великі, дуже компанії. Я знаю, що у вас багато є. Вся Україна у вас представлена. Mm -hmm. А скажіть, будь ласка, які секрети зараз успіху вашого бо вашій компанії в цьому році 8 років, якщо не помиляюся. да в нашій ну, компанії як саме ви почали її з того моменту, як ми почали да років, а взагалі буде 15. Да от uh, у нас є несколько вироботалась в процесі ведення бізнесу кілька правил. Которые мы, на самом деле, к которым мы пришли очень интуитивно. На самой заре, когда мы только начинали, мы заметили удивительный тренд. К нам, когда мы были очень-очень маленькими, это сейчас мы большие, угу. а когда мы были очень-очень маленькие, и мы э, были где-то в хвосте пятидесятки страховых компаний украинских, э, к нам стали обращаться клиенты, которые переходили в нашу компанию из больших, как правило, иностранных компаний. Они приходили к нам, и когда мы их спрашивали, почему, потому что мы сами себя еще не ощущали готовыми к этому, они нам отвечали так. Вот в тех больших компаниях мы были одними из многих, нам было очень сложно, все достаточно бюрократизировано, решения принимались достаточно долго и так далее, поэтому мы пришли к вам, потому что вы маленький магазин по продаже страховок. И тогда мы подумали о вот. том, что нам... Все равно суждено стать большими, потому что мы строили большую, классную, инновационную, драйвовую компанию. Мы понимали, что мы будем в этой первой пятерке, в которой мы оказались сейчас, спустя годы. Но тогда мы решили, что как бы мы не развивались, вот даже став большими, мы будем управлять нашим большим бизнесом так, как будто бы это маленький магазин. Поэтому первая установка наша это становясь большими, оставайтесь Маленькими Люди устали злочності, люди не хочуть бюрократичних процедур, люди не хочуть пластмасових лиц, Они не хочуть бути одними з многих, Они хочуть бути VIP-клієнтами в маленькому бутике. І свою модель ми так і назвали «бутиковая». А у нас є інформація, що у вас зараз обслуговується близько 350 п'ятдесят тисяч клієнтів по всій Україні. Да. Як створити цю команду, що може. Управлять и надавать якісні послуги тем людям, их так много. Важнейший на сегодняшний момент вопрос для любой компании, большой или маленькой. И ответ у меня на этот вопрос простой, я его не стесняюсь всем говорить. Работайте с индивидуалистами, с ними быстрее и легче получается. Вот смотрите, для того чтобы к тебе пришли по-настоящему талантливые люди в твою компанию. Необходимо, чтобы эти. Люди тебя уважали. Люди больше не работают только за деньги. Им нужно эмоциональное лидерство. Большинство больших компаний, как правило, строят корпоративную, коллективистскую культуру. То есть они создают у себя внутри сообщество коллективистов. Людей, которые действуют в соответствии с корпоративной культурой организации. Ну и, по сути, являются такими людьми организации. Это все умерло. Люди сегодня изменились, люди сегодня свободны, как никогда. Они не хотят работать по чьим-то правилам. Корпоративную культуру, которую создают большинство компаний, э -э, эта культура существует только на бумаге. Ее на самом деле никто не хочет придерживаться. Что мы сделали? Моя ежедневная задача, я управляющий акционер своей компании. У меня э -э, не HR-служба, которая в очень ограниченном составе нашей компании присутствует, а лично я занимаюсь каждый день, это моя одна из основных функций после коммуникаций я ищу на рынке самых-самых-самых талантливых людей. Я хочу, чтобы самые-самые талантливые люди работали именно у меня. Что взагалі для вас особистый бренд в рамках бизнеса, компании и вашего особистого життя, изначально? Для меня личный бренд – это не история о удовлетворении амбиций. Это история о подкреплении моим личным брендом, корпоративного бренда моей компании. Потому что, как сказал мой земляк, известный всем бизнесмен Евгений Черняк, компании, у компании, за которой сейчас не стоит личный бренд а ее владельца, нет будущего. Я с ним абсолютно согласна. Когда ты выходишь на аудиторию, когда ты участвуешь в больших ивентах. Я за прошлый год поучаствовала более чем в 40 ивентах, среди них э, десятки было масштабных ивентов и несколько очень крупных ивентов 7000, на, на, тысяч, да, на тысячной аудитории. Но я хочу сказать, что это, во-первых, очень ответственно, потому что когда ты выходишь и говоришь что-то этим людям, в этот момент ты не просто повышаешь уровень узнаваемости своей личной, У -у -у, да? ты не, не просто развиваешь свой личный бренд, ты пользуешься доверием этих людей, угу. ты личным брендом, как владелец, ты гарантируешь выполнение обязательств твоих комп твоей компании перед твоими клиентами, настоящими и будущими. Они начинают верить владельцу компании с гораздо большей охотой, чем они верят корпоративному бренду. Была такая история уже, еще люди вам, например, смс писали, что вы даже находили вот так вас и писали «доброго дня, в нас затримуется выплата», например. Порядка трех миллионов страховых платежей в месяц я получаю от обращений через Facebook и Instagram от новых клиентов, которые никогда в жизни меня не видели, но, возможно, видели со сцены. А, для сравнения, все, как сказал Эйнштейн, все относительно, поэтому, так. чтобы было понятно, много это или мало, то отвечаю. Это результат работы среднего нашего подразделения. То есть, когда ты открываешь подразделение, например, в каком-то, ну, там, например, городе типа Черкас, mm -hmm. да, Полтавы, mm -hmm. ты mm -hmm. э, рассчитываешь, страховщик из топ-5 считает хорошим результатом, отличным результатом 2 миллиона. Так вот у меня 3.